Петербургские окна. Синё и темно. Город сном и покоем скован. Но не спит мадам Кускова. Любовь и страсть терзают старушку. Кровать мечты разоватит восток. Её волос пожелтелые стружки. Причудливо склеит слезливый восток. С чего эта девушка сохнет и вянет? Молчи, но чувство, видать, велико. Её утешает усастая няня, видавшая виды. Пен велико. Не спится, няня. Здесь так душно. Открой окно, да сядь ко мне. Кускова, что с тобой? Мне скучно. Поговорим о старине. О чем, Кускова? Я, бывало, хранила в памяти немало старинных пыли, небылиц, и про царей, и про цариц. И я б с моим умишкой хилым короновала б Михаила, чем брать династию чужую. Да ты не слушаешь меня? Ах, няня, я тоскую. Мне тошно, милая моя. Я плакать, я рыдать готова. Господь помилуй и спаси. Чего ты хочешь? Попроси, чтобы тебе на нас не дуться, дадим свободы конституции. Да, я кроплю речей водою горящий бунт. Я не больна. Я, боже, няня, влюблена. Дитя мое, Господь с тобою! И Милюков ее с мольбою крестил профессорской рукой. Оставь Кускова, в наше лето любить за даром смысла нету. Я влюблена, шептала снова в ушко профессору она. Сердечный друг, ты нездорова. Оставь меня, я влюблена. Кускова, нервы, то ли чистый? Ах, няня, он такой речистый. Ах, няня, ах! Не уложишь нос на руках. А как поет он про свободу? Я с ним хочу. Не с ним, так в воду. Старушка тычется в подушку, и только слышно: Саша, душка! Смахнувши слезы рукавом, взревел усастый нянь. Кого? Да говори ты нараспашку. В Керенск. В какого? В Сашку! И от признания такого лицо расплылось Милюкова. От счастья профессор ожил. Да это что ж, одно и то же. При Николае и при Саше мы сохраним доходы наши. Быть может, на брегах не вы подобных дам видали бы?